Раньше говорили, что там пять областей западных уходит, а там пол, пол уже взяли и оттяпали. Завоевываешь, завоевываешь территории, а куда потом этим людям народу деваться? Но вам же платят за то, чтобы вы врали. Пацаны Новогодний встретили. Втроем, короче. А мы не знаем, мы в других странах не были. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, и я надзвичайно рада вас святая в эфире YouTube-канала Курбанова Лайф. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди. Програма, яку ми готуємо всіма руками, всіма лапами, багатою великою командою YouTube-каналу Курбанова Лайф. І якщо ви раптом нам не поставите лайк, то один песик буде дуже сильно сумувати. Ну і звісно, заодно не забувайте і підписуватись на youtube канал Курбанова Лайф і підтримувати наш збір на плати ініціації для FPV-дронів 3 третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Дивіться нас, слухайте, насолоджуйтесь і звісно, не забувайте коментувати, почути і побачити. Тим паче, що навряд з якихось інших ефірів ви б могли дізнатися, що Україну вже поділили. Угу, здивовані так. Так, ми з вами окуповані, при тому не Російською Федерацією, як було би очікувано і очевидно, а іншими країнами. Американці виявляється, вже відтяпали пів України. Хто небудь напишіть в коментарях, може, ви якраз живете в окупації Сполучених Штатів Америки. Ну а пропагандисти стверджують, що якщо ще на нашу територію зайдуть іноземні війська, ну тобто французи і британці, от тоді все нам хана буде окупована ще і друга частина. Тобто, виходить, що боятися нам треба не Російської Федерації, країни-агресорки, нам треба боятися бути розділеною нашими партнерами. Карту нічого зона влияння там от. Раньше говорили, что там пять областей западных уходит, а то полукраины пол уже взяли, и оттяпали американцы. Просто говорят, вот здесь вот будет, вот здесь вот будет, вот Киев сюда отходит, вот это, это отходит. Тут флаги британские, тут флаги французские. Слушайте, если французы и британцы ведут для защиты своей собственности на той части Украины какие-то военные формирования, частные военные компании, это не будет, это не будет окупать будет. это не будет будет. Там дальше идет кусочек, потому что Владимир Владимирович говорит: меня не интересует, меня интересует чтобы на границе был мир. Вот там на границе, вот от Киева, там Полтава часть, это будет то, что называется Украина. А все остальное это Россия, вот буфер. Я смотрю на эту карту, думаю, откуда, как, это уже, это новая карта. Ранее, ранее, там, 10 лет, 15 лет назад, я таких не видел. По крайней мере, вот этой границы я не видел. Как это так? Более того, меня знаешь, что еще убивает? Это Кит Келла говорит, это мы уйдем, американцы, мы же уйдем, мы тут, нас не будет. А вот европейцы зайдут, и вот так, такой будет тут расклад. А, а, то есть американцы вообще, как бы, по его логике их не будет. Тогда у меня вопрос по поводу сделки, той называемой, которая вроде бы вот сегодня, вчера поехала бригада во главе с качкой. Ну, поехала за министра обороны. И вот э э еще э такие сообщения от Трампа. Ясно, что не Конечно, какая, какая сделка? Если Зеленский вот это вот так рассказывает, слушайте, он вытирает ноги уже Авенса, он чуть ли он хамит, ну не то, что хамит, он просто-напросто рассказывает Трампу, как ему, как Трампу, переформатировать мозги. То есть, когда Родион говорит, вот реальность тебе такая, он говорит, не, -не, -не, не такая реальность не подходит. Я Зеленский, мне нужна другая реальность, где один агрессор, да другая жертва. До речі, і інші окуповані скаржаться на своїх окупантів. Ну тобто, ми не скаржимося, але тим не менше, мешканці Маріуполю незадоволені, що виявляється, вони не можуть виїхати до Росії. Вдумайтесь, вони окуповані територією Російської Федерації, Да, вони навіть вписані в територію. Російської Федерації через конституцію, а в'їхати туди вони все одно не можуть, навіть після того, як їх насильно змусили взяти російський паспорт, громадянство, вони так і не стали росіянами. Тож мешканці Маріуполю, які певно вже не пам'ятають, що вони етнічні українці, питають: а на якого чорта, якого біса ви окуповували ці території? Якщо тепер вони замкнені ані в Україну повернутись, ані до Росії? Мовляв, он коли були. Бойові дії на території Маріуполя, то ясно, частина людей їхала до Європи, тому що вони виявляється, не могли потрапити на території Росії. Занадто в поганих умовах їх розселяли задрипані якісь общежиття, в яких неможливо було жити. Виявляється, що три роки тому у Маріупольців було бажання хороших умов, а вже тепер під російську окупацію, через тільки років, вони і забули як стежити в нормальних умовах. Одним словом, питання до Росії: чому вони ставляться до людей як до скотів? Хм, А і справді не вже такого раніше не було, що росіяни своїх кидали, а особливо тих, хто переходив зі сторони України. Просто мне, допустим, ни хрена не понятно, какого хрена ты блин, завоевываешь, завоевываешь территории, а куда потом этим людям, народу деваться? Куда им? Блин? Хорошо, на момент войны их вывозили, их вывозили автобусами, кто-то вывозил автобусами в Россию людей, кто-то выезжал дальше, в Европу выезжал, потому что у всех там есть какие-то связи, связи родственные, есть мамы, есть папы в Европе, да, куда люди с Мариуполя, допустим, я беру сейчас просто Мариуполь, к примеру, я сама с Донецкой области. Люди с Мариуполя выезжали в Европу, потому что в Россию их расселяли, я знаю, там по каким-то аля общежитиям. У них были, допустим, отходные пути, где-то в Европе сидела, там, допустим, в той же Болгарии, мама-папа жили. Люди с оккупированных территорий могли выехать туда, куда они уже дальше, куда они вообще... Могли выехать. Сейчас они оказались в Европе. У кого-то была работа, допустим, да, связанная с европейскими э, доходами. Они выехали из России напрямую в Европу. Сейчас у меня к тебе вопрос: Россия, Российская Федерация, тот же Путин. Почему вы относитесь как к котам людям, которые хотят попасть себе домой? Я не знаю, едут они туда жить или едут они посмотреть, что вообще сейчас там, потому что вы со стороны, со своей российской власти, вы закликаете, давайте, возвращайтесь в, к себе домой. Почему? Потому что мы уже по времени посчитали, пора с этими квартирами что-то делать, которые вы побросали. Что сейчас происходит? А, дали время, я не помню до какого там числа, а месяц. Вы все должны отметиться, или же эти квартиры становятся, переходят к российской власти. Что происходит? Какого теперь люди едут, чтобы отметиться даже и как-то пометить свое жилье, да, что это мое жилье, это моя квартира, чтобы она никуда не отошла, ни, ни, в какую там, в чужие руки, под государственные руки. И вы сейчас просто вот последний момент, самое последнее видео, которое я видела, девочка, которую мариновали 15 часов с ребеночком на, в этом Шереметьево, она просто хотела попасть к себе домой, она имеет на это полное право, если все ходы, выходы, пути бля, закрыты. Ну разве так можно к людям относиться, с людьми так поступать? Бля, будь ты человеком, я понимаю, вы бля, все там, все президенты, я вообще не влазю в политику, потому что я знаю, что это все су... бабки, и больше это ни хрена. Кроме бабок, там ничего нет, никаких интересов, кроме бабок, власти там нет, там насрать на людей. Ну, ты же создаешь видимость, что ты якобы, народа что-то делаешь. То же самое, что там Зеленский создает якобы для народа, там виллы покупать. Да нам на вас, на президентов. Нам, народу, бля, мы жить обычно хотим, стандартно хотим. Вы власти нас выгнали уже из дома. Вы добились того, что мы бля, китаемся по всему миру, ищем себе бля, угол. Сейчас, когда просто хочется человеку ступнуть блин, на свою родную землю, на свой родной дом, а там, где человек вырос, какого х... Ви це запрещаєте сделать людям. У мене просто крик душі, у мене души. Я не могу. Модний приговор для Маргарит Сіманян виявляється, Маргарита дуже звертає увагу на коментарі, там де проходяться по її зовнішньому вигляду. Я, до речі, в одному із ефірів нещодавно теж відзначила не те, в чому вона що вона вдягає та носить які бренди. Мені абсолютно байдуже ні. По ній видно наскільки їй важко дається кома її чоловіка. Кіасаяна. і звісно, це викликає певну радість. Хай Маргарита Сіманян, хай головна топ, російська пропагандистка знає, як це боляче, коли з тобою немає коханого. Але зараз не про це. Росіяни шпинають Маргариту Сіманян за те, що вона занадто розкішно вдягається. Носить іноземні навіть ворожі бренди, такі як Gabbana, хоча сама Маргарита Сімонян стверджує, що вона церковна миша з сукням цим по 5-6 років, і взагалі вона не живе на державний бюджет. Звісно, в кожному слові брехня, тому що є в неї і свіжі актуальних колекцій сукні. Але річ тим, що якраз вона та на бюджет і живе державний, тобто на гроші платників податків, путіністів, росіян, адже її статки, її гонорари, гонорари, її зарплата як топ пропагандистки, складають мільйони і мільйони доларів. Тож, поки Маргарита Сіманян вдягається у найвишуканіші, найдорожчі європейські бренди. Инчи россиян, на яких вона відправляє на фронт помирати своєю риторикою, вдягаються в чорні пакеты. Еще одна поразительная девица, ну девица какая девица, тетенька рассказала на этой неделе о том, какие мы все порочные. Все, кто работает на свою страну, на свое государство, очень порочные. А я вот не нашла она за мной никаких страшных грехов, кроме того, что я ношу платье плачет Дольче Габана. вот это, кстати, тоже платье Дольче Габана, ему лет уже, наверное, 5-6, мне мои подписчики иногда пеняют, почему я платье ношу все время одни и те же, поясняю. У меня, в отличие от других телевизионных женщин, как это принято на телевидении, у меня нет ни стилиста, ни гардероба, которая бы оплачивала телеканал, потому что я же сама возглавляю телеканал, и мне всегда казалось неприличным, на деньги бюджетные самой себе покупать платье. Хотя вообще-то так принято, потому что это же униформа, да, ты же в этом эфире выходишь. Поэтому я платье покупаю себе сама, ношу их годами. Ну, что теперь делать? Буду носить, сколько сносится. Ну вот, претензия, значит, в этом. И следующая претензия а, в том, что у меня вульгарный, Сексуализированный образ. И выглядит, как она вот выглядит, как вот такая вот эта вот тоже специфическая женщина с очень-очень э, вульгарным сексуализированным вкусом. И это признаться, наверное, все-таки правда. Потому что, когда я рожала детей и была такая же толстая, как Мангайт, у меня сексуализированный образ не получался. И я тоже носила вот такие вот рубашечки, распашоночки, чтобы прятать пузо, прятать лишние подбородки. Но потом я похудела, и можно уже пользоваться сексуализированным образом. Мангайт сетует на то, что хорошо мы живем. Меня можно, конечно, обвинить в том, что я, используя свой вульгарный сексуализированный образ, удачно вышла замуж, но вот в том, что я работаю на свое государство за деньги, обвинить меня нельзя. И вы об этом знаете прекрасно, лицемерные сучки. Но вам же платят за то, чтобы вы врали и говорили то, что вы знаете заведомо неправда. Но я все равно очень вам благодарна, потому что я записываю эту передачу ЧТД после эфиров у Володи Соловьева по воскресеньям, и все важное и значительное, обычно я у Володи Соловьева уже сказала, вот только что уже выдохлась, а надо что-то говорить, и если бы не эти лицемерные сучки, говорить мне было бы, пожалуй, и не о чем. А ось, до речі, приклад, коли ховають СВОшників, то, звісно, не з такими почестями, як кремлівських артистів, посіпак, істок, чиновників. я напевно, теж будуть ховати із особливими почестями, фанфарами і салютами. А звичайного, безіменного СВОшника так. Ховають за три копійки на скору руку землею присипали, ставлять якусь плиту і до побачення. Бо хто він такий? Він що родину захищав? На Росію хтось напав. Він що, герой? Та ні, він просто звичайний дешевий ресурс, який ліг в холодну весняну землю заради того, аби дід Путін продовжував жити. Такові лісах гортан, село, кроліси. Даже трафареты не поздирали у пацанов. Да все вот это, какая это... Это получается... 30-32, это знаешь? Да это номеровка все. Короче, пацаны все СВОшники с лагеря. Там с, девять, с двадцатки. 47-48, походу, И кого это забирали. Знал, водка, все, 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 походу, погибли, короче. Плюс-минус в один день. Ну, там... Не, ну есть 15 и 13 числа. Даже не, да, даже не попоставили, чисто так позабрасывали на. Ну. Короче, пацаны, 41 человек полегли и их просто вот так побросали. Ну. Просто вот как так, так вот. Даже трафареты не не говорю. Только Реально, это... трафареты не содраны. А вот вот, вот, вот не с, там, с одного не содрали. Вот, вот сзади у тебя свеженький, и вот свеженький, и вот зимой. Да, я так, ну, это, это, да, это вот крайний. Вот этот крайний. Там ну, даже 12-е. А, 21 12 -е. Ну, вот прям перед Новым Годом пацаны Новый встретили. Втроем, короче. А по трое как? В одну яму? -то. Вот так вот. А в одну яму Спасибо Владимиру Владимировичу за наше счастливое будущее. Обожнюю це, це знаєте соцопитування на вулицях російських міст завжди цікаво дізнатися, як самі росіяни себе сприймають. Їх цього разу питали, чим росіяни краще за інших. Ну, по-перше, тільки росіяни могли таким чином поставити питання, тому що вони ж завжди домінують над усіма. Вони ж імперці, вони унікальні, вони богом обраний народ. Ну а самі росіяни кажуть, що ми відкриті, щирі, ми завжди добріші за інші народи. Ох, та українці. Грузини, молдовани і не тільки ми всі відчули, наскільки ви добріші за інші народи. А найголовніше, вони стверджують, що вони справжні, прості і дуже дуже трудолюбиві. Хоча, враховуючи, що на сьогоднішній день єдина праця, яка представлена росіянам, це вбивство і служіння путіну на українських військах, я не впевнена, що це можна зарахувати до трудолюбства, це скоріше. Якесь то наживе наживы, заработать легких грошей, что, правда, ики выплачиваете, как правило, посмертно. Мы всегда добрее. Россия вообще самая добрая страна в мире. Открытые, добрые. Настоящие. Ну, общительные. У нас проще народ, попроще. Ничем не лучше, мы такие же, как они. Россияне добрее, отзывчивые. Все одинаково, есть хорошие люди и плохие люди. Более отзывчивые, более трудолюбивые, менее эгоистичные. А хто це сказав, що... Лучше. Я скажу, що я не лучше. а ми не знаємо ми в інших странах І на цьому в мене, друзі, все. Але ми обов'язково завтра знову повернемось. А для того, щоб ми повернулись, нам треба обов'язково, щоб ви підтримали цей випуск. Не забувайте лишати свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф. І звісно, не обходьте стороною наш збір на плати ініціації для FPV-дронів дронів третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ось долучився вже під завершення нашого випуску. І заступник шеф-редактора YouTube каналу Курбанова Лайф, якому ви теж можете передати свої вітання в коментарях, написавши слово. Марлі Марлі, не гризи Олену. Дякую, друзі, за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.